Прогноз на неделю с 9 по 15 на оракуле Ленорман. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Итак, что на недельке, на этой недельке нам стучит? Мужчина. Мужчина проявится. Так, гремит. Так, какие-то кармические развязки. Карта креста, да, по-моему. Угу, 36-й. Какие-то кармические развязки будут на этой неделе. Стучит, гремит, дверь откроет. Дверь откроет тучи. Что-то непонятное, да. Непонятные завязки какие-то будут. Не все так ясно. Сердце успокоит чем? Знаете, здесь карта крысы. Какая-то кража, какая-то нечестность, подлость, да? Так, хорошо. Совет. Необычный расклад. Совет: следите за домом, да? А все ли у вас после прихода этого мужчины будет на месте? Вот такой совет. Совет. Дом — это стабильность, это опора. Дом — это еще может быть, знаете, казенный дом, кстати. Поэтому здесь лишний раз не впускайте никого в дом. Раз. Будьте внимательны на работе. Два. Просматривайте, кто связан с финансами, свои документы, чеки. Три. Потому что здесь вот какая-то будет вот неприятность такая. Да, в целом, в принципе, это солнце. Да, солнце выйдет, все осветит. Но стучит мужчина, и он с каким-то не очень хорошим предложением, нечестным, может быть. Поэтому, если у вас есть такой мужчина, которому вы не доверяете, не впускайте его в дом. Если такой есть на работе, ну, как-то вот, как, предупрежден, значит, вооружен, да? Будьте начеку. Как-то так. Да, здесь будут новости, посылки, документация, какая-то вот информация. Вам прям несется этот всадник, что-то, какие-то новости будут, документы, либо еще что-то. То есть ожидайте. Ну, ожидайте и подвоха. Так, хорошо. А какая тут развязка будет? Что тут по кресту? Так, по кресту здесь может быть схлопнуться удача, скажем так. Мужчина придет и вот как-то, знаете, черета. И либо придет со своими проблемами вам навязать. Оно вам не надо. Тоже как-то. Ну, вот так. Здесь как-то будет солировать мужчина на этой